Что могут рассказать эти стены? Недалеко от Страсбурга идет реставрация единственного во Франции концлагеря времен Второй мировой – Нацвейлер-Штрутгоф. Цель работ – воссоздать быт прошедших через лагерь 52 тысяч заключенных. Погибли 22 тысячи человек от голода, болезней, медицинских экспериментов и каторжного труда, который для многих был связан именно с этим отсеком – лагерной кухней. L'objectif, c'est que les visiteurs puissent rentrer dans ce bâtiment, découvrir son histoire et mieux appréhender la vie quotidienne, la survie quotidienne des déportés. После войны кухонный отсек был разграблен, внутри почти ничего не осталось. Среди немногих найденных предметов небольшая стеклянная бутылка, пуговицы и гребень. Известно, что трудившиеся здесь узники порой прятали предметы в стены. On n'a pour l'instant rien trouvé, mais c'est possible que dans une pièce, derrière une des cloisons, on trouve des objets cachés. C'est un peu une des attentes du chantier, et donc c'est à suivre dans les prochaines semaines. Деревянные доски, из которых сложены стены и пол барака, аккуратно снимут и пронумеруют, чтобы затем отреставрировать. Затем их вернут на прежнее место. Aujourd'hui, avec la disparition des derniers témoins, des derniers déportés, c'est ces traces, ces lieux, les lieux de survie, les lieux où les déportés ont vécu, qui vont survivre à la disparition de ces personnes. Et c'est vraiment important aujourd'hui de conserver pour les générations futures, pour transmettre cette histoire auprès des générations futures. В этом лагере содержались 8 тысяч французских узников, еще больше польских и советских. Реставрационные работы на объекте планируется завершить к концу следующего года.